Мы проходим по этим шагам упражнения по развитию беспристрастности. Equanimity specifically toward ourselves. В первую очередь беспристрастности по отношению к себе. And this is the type of equanimity with which we have an even attitude toward ourselves, free from aversion, a negative attitude, free from attraction, over emphasizing ourselves, and free of naivety, of ignoring ourselves. И эта беспристрастность — это спокойное отношение к себе, когда, с одной стороны, у нас нет отвращения к себе, с другой стороны, нет и какого-то влечения или преувеличивания своей значимости, и также нету и безразличия к себе. And we have looked at our attitudes towards ourselves in terms of various events of what we've done in our life or what's happened to us. И сначала мы рассматривали различные события в нашей жизни. And then in terms of how we have regarded ourselves and how we've treated ourselves. Потом подошли с другой стороны и рассматривали, как мы относимся к самим себе. And the last variable that I'd like to explore here with you is in terms of different aspects of our personality. И последнее, что я хотел бы здесь попробовать на этом курсе, это третий шаг исследования различных сторон нашей личности. We have, I think all of us, certain aspects that we don't like about ourselves. We might even hate this in ourselves. I mean, this we use in English the word hate, I think, a little bit more loosely than you use this here in Russian. But some people say, you know, I hate my feet. You know, they're so ugly. This type of thing. Есть у нас какие-то черты, которые нам нравятся, и есть какие-то черты, которые, наоборот, мы не любим. И мы в английском используем слово «ненавидеть». Мы можем сказать, например, «я ненавижу свою ногу, она такая некрасивая». Но это может быть более широкое употребление слова, чем в русском. So here we're not talking about our attitude toward our feet or toward our hair, but or I hate the fact that I'm so short or, you know, this sort of thing. But rather we're talking about aspects of our personality that we really don't like about ourselves. И здесь мы будем исследовать не такие внешние черты, например, наш рост, или нравятся ли нам наши ноги, или наша прическа. Мы скорее будем говорить о личностных качествах. And, I mean, of course, you know, it is healthy to want to work on our shortcomings, but here we're talking about really having a very negative attitude about myself because of this, what we would consider a personality defect. Если мы стремимся работать над своими недостатками, это здоровое отношение. Но о чем мы говорим здесь? О том, чтобы мы не ненавидели себя за то, что у нас есть те или иные изъяны. And there are other aspects which we really love about ourselves and we're so attached to. It could be our good looks, it could be, you know, our intelligence, it could be whatever. И, с другой стороны, есть какие-то черты, которые нас в себе привлекают. Это может быть как красивая внешность, так ум и другие. And actually, thinking about it, these things don't have to be actually part of only our personality. I think also our attitude towards our body is part of that. То есть здесь мы будем включать и не только свои личностные качества, но также и наше тело. And then there are other aspects of ourselves that we ignore and we don't consider significant at all. И также есть третье наше качество, которое мы игнорируем, которое мы вообще не считаем важными. So, let's try to gain equanimity toward all these aspects of our personalities, our bodies, whatever. Итак, давайте попробуем выработать беспристрастие по отношению ко всем этим чертам нашей личности или по отношению к нашему телу и так далее. And the procedure that we use here is the same as we've used before. И мы следуем той же самой процедуре, которую мы следовали до этого. So think about aspects of yourself that you don't like. That you really are even more strongly, that you feel very negatively about them.
Давайте подумаем о тех аспектах нашей личности, которые нам не нравятся, и даже более того, к которым мы чувствуем что-то сильное, например, ненависть. I'm weak. I'm not strong enough. I'm, I'm too fat. I whatever it might be. I have a short temper. Может быть, мы слишком слабы, недостаточно сильны. Возможно, мы толстые. Может быть, мы легко теряем терпение. I'm not so intelligent, or I'm super intelligent. Может быть, мы не слишком умны, или, может быть, мы чрезмерно интеллектуальны. I'm lazy. Yeah, whatever it might be. Может быть, мы ленивы, абсолютно все что угодно. But we're thinking particularly in terms of things that we put ourselves down for, that I'm no good because of this. То есть мы вспоминаем какое-нибудь качество, за которое мы себя укоряем. Мы думаем, вот поскольку у меня оно есть, я плохой. Because as I said, one could have a healthy attitude in terms of wanting to improve. This is different. С другой стороны, было бы правильным стремиться улучшать свои, стремиться преодолевать свои недостатки, но здесь мы говорим не об этом. And I think, why do I feel so negatively about myself because of these shortcomings? Mind you, some of these shortcomings could be actual shortcomings, or they could be imagined ones. И мы размышляем, почему мы так сильно укоряем себя за эти недостатки, и заметьте, что эти недостатки могут быть как настоящими, так и мнимыми. But in any case, we're exaggerating the importance of them, aren't we? И мы разными способами преувеличиваем их важность, не так ли? But if we think, everybody has not only weak points, I mean, everybody has weak points, but everybody also has strong points, too. I have some strong points. It's not that everything about me is terrible. Но если мы подумаем, то у всех людей есть недостатки, с другой стороны, также у всех есть и сильные стороны, и если мы посмотрим на себя, то и у меня тоже есть сильные стороны, не только недостатки. Actually, if you think about it, only a Buddha is someone with only good qualities. Everybody else has some weak points. So what do I expect for myself?
На самом деле получается, что только у Будды нет недостатков, а все другие существа имеют те или иные изъяны, и поэтому что мы ожидаем от себя? And everybody has some good points. There's nobody that has no good points whatsoever. И у всех есть какие-то хорошие качества, нет никого, у кого бы их не было. So it's no big deal. Nothing special that I have weak points. Так что нет ничего особенного в том, что у меня есть недостатки. Это не какая-то катастрофа. Therefore, I'm not going to hate myself and put myself down just because of these weak qualities. I have an equal attitude to them and work, you know, whatever level I can to try to overcome them. И вместо того, чтобы себя принижать за то, что у нас эти недостатки есть, мы будем развивать беспристрастное к ним отношение и стараться постепенно от них избавляться. But I'm not, you know, inherently a bad person just because I can't play football very well or whatever it might be. It's actually quite silly when you start to think about it. Было бы неправильно говорить, что я плохой человек просто потому, что я плохо играю в футбол. Если мы действительно исследуем это, то это довольно глупо так думать. Right, I'm not a bad person because I'm not good at mathematics. Я плохой человек, потому что у меня плохо с математикой. So we try then to regard these weak points in ourselves with equanimity, without feeling so negative or badly about it. И мы стараемся беспристрастно относиться к нашим недостаткам без каких-то отрицательных чувств по этому поводу. On the basis of that, we can be more objective about these shortcomings in ourselves. И на основании этого беспристрастия мы можем быть более объективны к своим недостаткам. Without either exaggerating them or denying them. Trivializing them. Не преувеличивая их, но и не отрицая и не упрощая их. These are the points that I need to work on. Everybody has some points that they need to work on, and so these are mine at this point in my life. Different point of my life, it may be different. Вот над чем мне нужно сейчас работать. У каждого человека есть какие-то недостатки, над которыми ему нужно работать, и вот сейчас в моей жизни они таковы. В какие-то другие периоды жизни они могут быть другими.
Okay. Then we think about aspects that we love about ourselves. We're so attached to. We think we're so great because of this. А теперь мы обращаем внимание на сторону своей личности, к которой мы, наоборот, чувствуем привязанность, которую мы любим, и мы думаем, что вот я так чудесен, потому что у меня есть вот это качество. If we have any, that we're able to recognize. Если у нас есть такие качества, мы можем их найти. You know, some people who are really, really deep into low self-esteem can't even recognize any good qualities that they have, let alone feel that I'm so wonderful because of that. И есть люди с очень низкой самооценкой, которые не могут не то что чувствовать, как они замечательны по поводу тех или иных положительных качеств, но которым даже трудно найти такие качества в себе. But if that's the case with us, we need to really try to be more objective. И если это наш случай, то нам важно быть более объективными. So working on this first step of seeing that, you know, well, you know, not exaggerating our weak points. Everybody has weak points, but nobody has only weak points. You know, the more that you're able to develop equanimity with our weak points, the easier it will be to acknowledge the strong points that we have. И в этом случае важно больше работать над тем этапом, когда мы рассматриваем свои недостатки, когда мы думаем о том, что у всех людей есть недостатки, и что everybody has shortcomings and everybody has. Когда у всех мы рассматриваем, что у всех людей есть недостатки, но не только недостатки, у каждого человека есть также и положительные качества. И если мы поработаем над преодолением отрицательного отношения к себе, то тогда нам будет проще уже выработать и то тогда нам будет проще находить в себе эти положительные качества. And we see what is our attitude toward these strong points. Are we very conceited about it? You know, conceited thinks is this means that I'm so wonderful because of that. I'm better than everybody else. И мы наблюдаем, какое наше отношение к этим положительным качествам. Бываем ли мы заносчивы из-за этого, когда мы думаем, что мы лучше других? It could be our good looks. It could be that I'm such a wonderful, compassionate, loving person. It could be our intelligence, it could be our financial situation, it could be anything that we are conceited about. Это может быть наша внешность, или это может быть наш характер. Мы думаем, какие мы сострадательные и добрые, или это может быть наш ум, то, что мы интеллектуальный человек, или это может быть наше материальное положение, то есть все, чем мы озабочены. But if I think about it, of course I have weak points as well. Но если мы об этом подумаем, то у нас ведь есть и недостатки. So, what's so special about the good points? Что же тогда такого особенного в этих положительных качествах? What makes them more real than the strong point, than the weak points?
Что делает их более реальными и существенными, чем наши положительные качества? And so we resolve that toward these strong points or good points about myself, not going to feel arrogant or conceited, it's nothing special. И мы стремимся добиться того, чтобы наше отношение к своим сильным качествам не было преувеличенным, мы не считаем их чем-то особенным. I just accept them. Просто принимаем их. And just as we need to accept our weak points as the things we need to work on. Точно так же, как мы принимаем свои слабые стороны и понимаем, что нам нужно работать над ними. Similarly, we need to accept our strong points as the material that we can use, the abilities that we can use to work on and overcome the short points, the shortcomings. Точно так же мы понимаем, что наши положительные качества – это материал, благодаря которому мы можем преодолеть наши недостатки. Rather than feeling, oh, I'm so wonderful because of these strong points, use them. Use them to improve ourselves, use them to help others. Вместо того, чтобы думать, что я так чудесен из-за тех или иных достоинств, мы направляем их на то, чтобы улучшить свою личность или помочь другим. What's the use of these things if what's the point of these good points if we don't use them in a beneficial way? Какой смысл в этих хороших качествах, если мы ими не пользуемся на благо? But without thinking I'm so wonderful because of that. И при этом не следует думать, что я так чудесен, потому что они у меня есть.
Okay, then the third thing are aspects of ourselves that we tend to ignore, we tend to forget about. И третье — наши качества, которые мы игнорируем, о которых мы хотели бы забыть. Because we don't really consider them significant. А нам кажется, что они не важны. Whatever these might be. Это могут быть любые качества. Yeah. I'm good at taking care of my house. I keep it clean and orderly. We might think that this is trivial. So what? У меня всегда порядок в доме, я поддерживаю чистоту. Нам может казаться, что это такое довольно ординарное, не очень полезное качество, но вот я поддерживаю чистоту, ну и что? I'm a good driver. Или, возможно, я хорошо вожу машину. Or I have a lot of enthusiasm, I have a lot of energy. Или, может быть, я очень усердный человек-энтузиаст, у меня много энергии. Yeah, if we start to examine ourselves, you know, the various qualities and aspects, sometimes actually it's quite helpful to make a list. You know, what are the strong points, what are the weak points, what are the points that I never really consider important about myself? Take a survey. Таким образом, write it down. It could be very interesting. Таким образом, мы исследуем себя, различные аспекты, положительные, отрицательные, безразличные нам, качества нашей личности, и мы можем даже их составить списки, записать их, действительно такой, сделать обзор. You know, I'm very careful, or I'm very polite. These things, you know, we might trivialize. Например, мы можем быть аккуратными или вежливыми, но недооценивать, не придавать значения этим качествам. And mind you, these things that we tend to ignore or consider insignificant don't have to be good qualities. They could also be shortcomings. I eat too quickly. You know, it makes the other people that I'm eating with feel uncomfortable because I'm finished before they are, long before they are. Причем эти качества, которым мы не придаем значения, они могут быть не только положительными, но и отрицательными. Возможно, мы, к примеру, слишком быстро едим, и мы заканчиваем есть задолго до того, как те люди, с которыми мы вместе едим, и они чувствуют себя из-за этого неудобно. I eat too slowly, and everybody else is finished, and I'm still playing with my food, and everybody gets very impatient and annoyed, because they consider it impolite to leave the table, and they're just waiting for me. Come on, finish eating. Или, может быть, наоборот, мы едим слишком медленно, и когда все уже закончили есть, мы там что-то в своей тарелке делаем, как-то играем с едой, и другие люди чувствуют себя неудобно, потому что они не хотят вставать и уходить, пока мы не закончили, и они думают, ну давай уже, ну когда ты наконец закончишь есть. Someone between mouthfuls actually puts their fork or their spoon down, and you're going, oh God, you know, when are they going to pick it up again and take the next bite? So maybe we're like that. We're not even aware that this is annoying to other people that we're eating with.
Может быть, мы поедим немного, потом откладываем ложку и вилку в сторону и сидим там о чем-то другом размышляем. И, возможно, мы даже не догадываемся, что других людей, с которыми мы вместе едим, это может раздражать. If we eat by ourselves, it doesn't matter how quickly or how slowly we eat. I'm talking about eating with other people. Конечно, если мы едим в одиночестве, то это не имеет никакого значения. Я имею в виду именно, едим ли мы быстро или медленно по сравнению с теми, с кем мы обычно делаем это вместе. So, there are these little things that sometimes actually become quite significant in terms of others, but we ourselves might ignore. Вот такие мелочи, которые нам кажутся незначительными и которые мы не осознаем, но тем не менее они могут быть важными для других. I can think of many examples of things that we tend to not trivialize, but not really take into consideration. Think of people who don't speak loudly enough. And because you don't speak loudly enough, people don't take you very seriously because they can't really hear what you're saying. They have to strain to hear what you're saying, and so they don't even bother. И я могу привести много примеров, когда мы не обращаем внимания на какие-то, как нам кажется, мелочи, но из-за которых у нас возникают трудности. Возможно, мы говорим слишком тихо, и другие люди, они не воспринимают нас всерьез, потому что, когда мы говорим, они вынуждены прислушиваться, как-то к нам тянуться, и они просто не делают этого, и в итоге не слышат нас. Or speak too loudly. Или мы, может быть, говорим слишком громко. And then we consider, you know, well, why do I ignore these? Why do I think that that's not part of me also? И мы размышляем о том, почему мы пренебрегаем этими качествами, почему мы не считаем, что они часть нас. These are just as much an aspect of me as the strong points and the weak points, the ones that I notice. Точно так же, как у нас есть положительные и отрицательные качества, у нас есть и вот эти качества, и мы тоже можем обращать на них внимание. So there's no reason to ignore them. Нет никаких причин пренебрегать ими. So, in the end, what we have to think of is all these aspects of ourselves, our personality, our bodies, our habits, and so on. И, наконец, мы можем размышлять обо всех наших качествах, чертах личности, привычках и так далее. And, you know, have an objective feeling about, you know, the whole thing. Имея при этом объективную картину о нашей целостной личности. Without being, you know, repelled from some aspects, attracted to others, and ignoring yet a third set.
мы не чувствуем отвращения из-за одних качеств, не чувствуем возбужденности по поводу других и не пренебрегаем третьими. So, the way that we do this is to choose representative one point that we really feel, you know, terrible about, you know, and one that we feel so wonderful about and one that we ignore. Look at these three aspects and try to view them without attraction, repulsion, or indifference. Just be open to all three. This is, you know, based on this that we have a conventional me. So this is what I have to work on and work with. Этот метод состоит в том, что мы рассматриваем по одному из этих групп, мы рассматриваем одно качество, к которому мы чувствуем отвращение, одно, к которому мы чувствуем влечение, и третье, которое мы игнорируем, и наша цель — это рассматривать их беспристрастно, не чувствуя влечения, отвращения и безразличия, понимая, что наше обусловленное «я» основано именно на всех этих качествах, а не только на каких-то из них. Right, so these three qualities of ourselves, look at them with an equanimity, calm, same attitude toward all three. Мы рассматриваем эти три качества беспристрастно, спокойно, относясь к ним одинаково. We accept that, you know, we're accepting of ourselves. It doesn't mean that we're complacent, we don't do anything to improve, but we accept that this is objectively what I have to work on, and what I have to work with, as I said. Мы принимаем себя, это не значит, что мы при этом останавливаемся на том, где мы уже находимся, и ничего не предпринимаем, чтобы улучшить себя. Просто мы понимаем, какие у нас есть недостатки, с которыми нам предстоит работать, и наоборот, чем мы можем при этом пользоваться. But without thinking that, you know, there's some other power, you know, somewhere up there who has dealt me these cards, like in a card game, and this is what, these are the cards that I have to play the game with. That's, what should we say? That's making a whole weird trip out of our life, you know, that we're dealt cards to play with. As if somebody else is controlling the game, and life is just a game. It's not like that. И при этом у нас нет такой идеи, что нам раздали карты, и теперь мы должны играть в какую-то игру, потому что тогда нам будет казаться, что жизнь — это игра, ей кто-то управляет, и вот мы просто эти карты бросаем, такое несерьезное отношение. Вот этой идеи у нас быть не должно. You know, I've been dealt a bad hand of cards, but, you know, I'm going to still try to win with these cards. I mean, this is a very weird way of looking at our lives, I must say. Мы можем думать... It's taking, you know, putting the responsibility on somebody else. Мы можем думать, что вот нам раздали плохие карты, и теперь вот я стараюсь с этими плохими картами как-то пробиться, все-таки как-то выиграть. И это довольно странный способ смотреть на наши жизни, потому что в этом случае мы ответственность перекладываем на кого-то другого. We don't have to make a whole story about it, of somebody dealing cards. And we're playing a game. This is reality. This is what I have. Нам не нужно придумывать какую-то историю из всего этого с тем, что нам раздали карты, и мы играем в какую-то игру. Нам просто важно принять это как реальность. Вот что сейчас со мной происходит, вот что у меня есть. You see, the problem with this card game analogy is that it imagines that I am separate and, you know, all these aspects of my life are cards separate from me. That's a very alienated way of looking at our lives. And, you know, yet something else dealt us those cards. И в чем проблема такого подхода, который я объяснил на примере с карточной игрой? Нам кажется, что эти карты отдельны от нас самих. То есть мы получаемся отчуждены от нашей собственной жизни, думая, что мы отдельны от того, что у нас есть, от того, что с нами происходит, от наших качеств. И нам кажется также, что есть какая-то еще внешняя сила посторонняя, которая нам эти карты раздала. If we have this view, we're following a Buddhist path,
then you have a big problem in terms of a distortion of what we mean by renunciation. Если мы, придерживаясь буддийского пути, тем не менее считаем так, что жизнь — это игра в карты, то у нас будет проблема с таким понятием, как отречение. Because we view renunciation as a me that, you know, real solid me that says, I don't want to play this card game anymore. This is stupid. And so you throw it as if we could throw away the cards and still be, you know, the solid me that, you know, oh, I'm so wonderful now. I don't have to play this stupid game. You're still left with the source of the problem, this concept of this false me that now is independent of a card game. A stupid card game. Потому что в этом случае нам будет казаться, что мы можем отбросить эту карточную игру, мы скажем, все, нам эта игра надоела, мы больше в карты не играем, мы как бы теперь отдельно находимся. И в этом случае проблема в том, что у нас остается по-прежнему это прочное ложное «я», которое, как нам кажется, теперь так чудесно, потому что теперь оно все уже отказалось, больше не играет в эту игру. So, let's go back and just try to look at all these various aspects. You know, it is not as something which is separate from me, not like a hand of cards, but, you know, me is based on all of this. Итак, рассматривая эти качества, мы не считаем, что они отдельны от нашей личности, как будто у нас в руках карты. И с другой стороны, мы понимаем, что наше «я» основано на всех этих качествах. Also, what I think is very important here is not to look at these various aspects of us, of the basis for us, for ourselves, as being fragmented. И также, я думаю, очень важно не рассматривать эти качества, на основе которых мы обозначаем наше «я», как такие отдельные независимые элементы. As if each were encapsulated in plastic or in a children's coloring book had a big solid line around them. Как будто каждое качество находится в пластиковой упаковке или как в книгах для детей, где там различные картинки обведены вокруг такой линии, там написано вот это. Right, and I can color this one green and this one yellow. Так что мы можем разукрасить вот одну картинку в зеленый цвет, другую в желтый. Right, if we have that attitude about the different aspects of our personality, then we're really in trouble in terms of, you know, split personalities and being, you know, what should we say? Not at all integrated. What we need to do is to see that all these different aspects interact with each other. We're an integrated whole. We're not this fragmented, you know, little chunks, little pieces like in a coloring book. Потому что у нас тогда возникнет другая проблема. Мы будем считать, что у нас много разных личностей, у нас будет такой раскол, в то время как нам нужно обнаружить, что на самом деле все эти качества, они интегрированы, они связаны друг с другом, и они взаимодействуют. Они не похожи на разные такие фрагменты, детали, картины в книжке-раскраске. Yeah, with me being separate from the coloring book.
И при этом нам еще кажется, что я отдельно от этой книжки раскраски. You know, these images, these analogies, you know, they may not be totally exact, but they're quite helpful for reminding ourselves when I'm starting to act as if I have a card, you know, a hand of cards and playing a game, or if I have this coloring book, helps to remind us that this is silly. Эти аналогии, они могут быть не очень точными, но они помогают нам помнить об этих ловушках, когда мы что-то делаем и видим, что мы действуем вот так, как будто у нас в руках карты или какой-то книжки-раскраски, то мы понимаем, что это глупо, и таким образом эти картинки напоминают нам. So the way that we would describe this in Buddhist terminology если мы опишем это в буддийской терминологии, is that we can conceptually isolate different aspects of ourselves. That's a conceptual process, but in actuality everything is interrelated. Мы можем концептуально изолировать каждое явление, но так работает наше мышление. На самом деле все явления взаимозависимы. That's actually very profound if you really think deeply about it and understand it. И это на самом деле очень глубокий момент, если обдумать его и по-настоящему понять. Okay, so the end of this first step, which is probably the longest step, has the most parts in our training of equanimity. We reach the following type of conclusion. И последний момент здесь в списке этих шагов. Этот шаг в упражнении по развитию беспристрастия, он заканчивается тем, что мы делаем следующий вывод, и этот первый шаг, он, наверное, был самый длинный. But we have a very, very broad basis for labeling me, conventional me. И какой вывод мы делаем? То, что для обозначения обусловленного «я» на самом деле у нас есть очень обширная основа. We have all the various events and things that we have done in life or which have happened to us. Sometimes failures, sometimes success, sometimes mistakes, sometimes done well, sometimes nothing special happening.
это различные события в нашей жизни. Иногда мы достигаем чего-то, иногда терпим поражение, иногда в нашей жизни не происходит ничего особенного. And we've had lots of different periods in which we felt happy, we felt unhappy. You know, we've been in various types of moods. В нашей жизни есть различные периоды. Иногда мы чувствуем счастье, иногда несчастье, иногда ни то, ни другое. То есть наше настроение меняется. And we have various aspects of ourselves, of personality, our body, you know, all sorts of things. И у нашей личности есть разные аспекты. That constitute our life. А именно личностные качества или тело, а также многие другие аспекты нашей жизни. And me is labeled on all of that. This is the basis for me. И наше «я» основано на всем этом, то есть все эти аспекты представляют собой основу для обозначения «я». And all of these are interrelated, and we haven't even brought in the other things that are involved, yeah, our relationships with others, etc. И все они взаимосвязаны, причем мы здесь даже еще не рассматривали наши отношения с другими людьми. But in any case, this is the basis for me. Так или иначе, такова основа нашего «я». Changing from moment to moment to moment. Она изменяется от мгновения к мгновению. And to regard the whole thing without, you know, like we are buying cabbages. You know, you look at this bunch of cabbages, and, you know, this one's no good, you throw it away, and this one, oh, this really looks good, and the others we ignore. We can't sort of pick and choose, you know, aspects of our life. And, you know, this is what I really like, and this is what I really hate, and this is unimportant. И мы не можем с этими разными сторонами нашей жизни обращаться, как будто мы в магазине покупаем кабачки. Мы говорим, что вот этот мне нравится, я его беру, этот я отбрасываю, он плохой, а этот вообще мне совершенно безразличен, я прохожу мимо. Вот с разными сторонами жизни мы так относиться не можем, обращаться не можем. So, let's try to then regard all these aspects of our life with equanimity, not attracted, not repelled, not ignoring, not like buying cabbages. Поэтому давайте попробуем относиться ко всем аспектам нашей жизни беспристрастно, не игнорируя одни, не чувствуя влечения к другим и отвращения к третьим, как будто мы в магазине покупаем там кабачки или капусту. Which just means calm, open, at peace, accepting all of it. Это открытое, спокойное отношение, когда мы в мире сами с собой, и мы принимаем все эти стороны. Which then is the basis for doing something constructive with all of this. Not that it's the basis for just sitting back and, you know, nothing. Благодаря чему мы сможем действовать конструктивно. Это нам нужно не просто для того, чтобы мы поняли, да, это так, а потом расслабились и занимались бы бездельем.
And what is important, although perhaps it's a little bit more of an advanced step, is to overcome this feeling of duality, of me being at peace with myself, me accepting myself as if there were two me's. И также еще один важный момент здесь, хотя это уже довольно продвинутый шаг, важно избегать двойственности, когда нам кажется, что есть два «я», когда мы принимаем себя, то есть есть то «я», которое принимает, и то, которого принимают. Although that might be a little bit helpful to think in this dualistic way temporarily, to deal with these types of problems if we're just too immersed in an unhappy state of mind, eventually we have to overcome that dualistic way of thinking about ourselves. Хотя поначалу это может быть даже полезно, например, если мы очень сильно застряли в каком-то отрицательном состоянии, такое двойственное мышление, принятие себя. Тем не менее, постепенно, продвигаясь дальше по пути, нам важно от него избавиться. And just, in a sense, be at peace. И просто быть в мире с собой. In terms of the conventional me and the basis for the conventional me. Здесь мы, соответственно, говорим об обусловленном «я» и об основе для этого обусловленного «я». Me is labeled on that. Me isn't separate. You know, there's not a me separate from my life, is there? То есть у нас есть «я», которое есть не что иное, как... У нас есть основа для обозначения, то есть наша жизнь, и у нас есть... я, то, как мы все это обозначаем, и нет какого-то я, которое было бы отдельно от этого. Although sometimes we feel like that, don't we? I don't like my life, as if there was a me separate from my life. Хотя иногда мы думаем именно так. Например, мне не нравится моя жизнь, как если бы было какое-то я отдельное от этой жизни. This is difficult to understand. Понять это непросто. But at least if we start with the feeling that this is pretty strange to think that there's a me separate from my life, then we're starting to head in the right direction of a correct understanding. Но если мы засомневаемся в том, что действительно есть какое-то я, которое отдельно от моей жизни, то постепенно в нас зародится это сомнение, и оно позволит нам продвигаться к правильному пониманию, в правильном направлении. It's the same thing, you know, the similar fallacy, to feel that my life is out of control, as if there was a me separate from my life that could control it. That's also pretty strange. Точно так же, может быть, другой парадокс, нам может казаться, что все у меня не под контролем, как если бы было какое-то я, которое может все остальное контролировать. It's just all the events, one after another, in sequence, and on the basis of that, me. But not something separate from it. У нас просто есть последовательность моментов, событий, и все это есть не что иное, как основа для обозначения «я», и нет «я», которое было бы отдельно от этого. Moving from space to space, you know, like on a children's board game, in which, you know, you throw the dice and then you move the little piece, you know, a few steps ahead. Not, life is not like that, please. Дело не в том, что, как в детской игре, мы бросаем кости и двигаем фишку, то есть наше «я», оно двигается так момент за моментом, сначала от одного события к другому. То есть на самом деле, конечно, все не так. Пожалуйста, поймите это.
Okay. So we have 15 minutes left for questions. I like to go a little bit slowly with this because this material brings up a lot of emotions, a lot of reactions, and it's good to not try to do too much at one time, in one session. У нас осталось 15 минут на вопросы, и здесь важно продвигаться по этим стадиям медленно, потому что возникают различные эмоции, и, соответственно, важно проходить постепенно. Yeah. Мне кажется, что вы в своем примере с едой затронули очень тонкий момент. I think that in the example with food you touched a very subtle point. За одним столом всегда найдутся те, кто ест медленно, кто ест быстро, кто ест так же. Because always one meal, always at one table there are people who are a little bit slower and a little bit faster and who are like standard. И вполне возможно, что кому-то будет неудобно, ну, как я ем. Но я не могу быть хорошим в один момент времени для всех. And it could be the case that some people can be not comfortable with the way how I eat, but I can't satisfy other people's wishes. Когда я еду по дороге в машине, всегда есть те, кто хотят обогнать меня, и кого хочу обогнать я. То есть я кому-то, если я буду думать о том, что я кому-то мешаю, то, наверное, проще мне поставить автомобиль и никуда не ехать. If I drive a car, always there will be people who are faster than me, and I'm trying to be behind them, be ahead them, and vice versa. And so if we think that we don't need to bother other people, then easier just not to go, not to drive a car at all. Может, я просто неправильно понял мысль вот о том, что нам нужно обращать внимание на неудобства других людей. Maybe just my understanding of this point that we need to pay attention on other people's comfortable and uncomfortable is not correct? Well, I think it's very important to be considerate of others when we are in the company of others because the way that we behave affects them. We shouldn't think that it doesn't affect them. Я думаю, очень важно быть внимательными к тому, как наше поведение влияет на других, когда мы находимся в компании других, потому что действительно какое-то влияние есть. Было бы неправильно думать, что мы никак на других не влияем. But I'm thinking of some examples of people that I know who have been very slow eaters, but who have been very considerate of the others, in which with whom they've been eating. И я могу привести примеры людей, которые едят медленно, но тем не менее они заботятся о других людях, с которыми они вместе едят. Right. One friend, we meet for lunch, group of us, and this person says, you know, to everybody, look, I'm a really, really slow eater. You don't have to wait for me to finish. You know, if you need to get back to work or whatever you're doing, it's okay. Well, it's very considerate. Person can eat as slowly as they want to, and the other people don't feel obligated that they have to sit there and wait until the other person finishes. Например, один мой друг, когда мы едим где-нибудь вместе с другими людьми, он всегда заранее предупреждает, что вот я ем медленно, и поэтому, если вы торопитесь, вы меня не ждите, и, соответственно, другие люди, которые с ним вместе едят, они не обязаны его ждать, они не чувствуют неудобства, но, с другой стороны, этот человек и сам ест медленно, то есть, в общем, он очень внимателен. Or if you're a very fast eater, you say to other people, look, I'm a fast eater. You know, don't feel uncomfortable with that. Please take your time. It's not that I'm in a rush. It's just that's the way I eat. In other words, there are ways of being considerate without necessarily compromising certain habits that we have. It's the lack of consideration that here is the real problem.
И если, например, вы едите очень быстро, вы можете предупредить заранее, что я ем быстро, и тогда другие люди будут понимать, что им не обязательно за вами гнаться. Вы говорите, я ем быстро, просто у меня такая привычка, дело не в том, что я куда-то тороплюсь. И вот действительно такое внимательное отношение к другим, они будут чувствовать себя удобно. И не обязательно в этом случае приходить к какому-то компромиссу, что один человек изменяет одни его привычки, а другой человек его. Or if you're a group that are traveling together and you have to leave to make the train, or, you know, you're with the family and, you know, you're ready to go in the car and one person isn't finished, okay, so you say, you know, look, I can't finish it, but let me pack it and, you know, we'll take it with. I'll finish it later. You know, just there are methods to be considerate. Если, например, группа, если вы путешествуете с кем-то и кому-то нужно уехать в другое время, к примеру, если семья ждет одного из родственников, который пытается что-то упаковать, и вот она опаздывает, этот человек, например, может сказать, позвольте мне хотя бы вот сейчас я сложу эти вещи, потом я там разберусь, сделаю более точное приготовление, но во всяком случае там подождите немного. And I don't know about the roads here in Russia, but in other parts of the world where there are several lanes, there are fast lane and a slow lane. So if we drive really quickly, you go in the fast lane. If you drive slowly, you go in the slow lane. Я не знаю, как в России, но у нас, например, есть полосы, по которым дорожное движение движется быстрее, и полосы, по которым оно движется медленнее. Если вы едете быстро, вы едете по одной полосе, если медленно, то по другой. But one is aware that if you go too slowly on a highway, it's dangerous. Just as if you go too quickly. So there are, what should we say, limits. И при этом важно осознавать, что если вы по трассе едете слишком быстро, то это довольно опасно, то есть превышаете скорость. Другими словами, есть определенные ограничения в наших действиях. The shortcoming here is not how slowly or how quickly I drive or eat. The shortcoming is that I think that I exist in isolation from everybody else in the universe, and I can do whatever I want, and it doesn't matter what other people think. То есть проблема не в том, как быстро или медленно мы едим, а в таком отношении к другим, когда мы думаем, только я имею значение, все остальные значения не имеют, и я сам по себе, все остальные сами по себе, я на них не влияю, и поэтому мне не нужно о других думать. Речь не совсем об этом. Это из примера. Хорошо, я приведу другой пример. Кому-то, может, из близких моих не нравится, что я увлекся буддизмом, что я пришел на эту лекцию. Кто-то по этому поводу может быть испытывает сожаление и неудобство. There could be one more example. For instance, some my relatives or just close people cannot like that I am engaging in Buddhism and that I that I'm here, and so I can't satisfy them. Кому-то не нравится, как я одеваюсь или моя прическа. Somebody does not like the manner I wear, the way I wear my clothes or my haircut. Hmm. But yeah, what's very helpful in this type of situation is to remember that not everybody liked the Buddha when he was alive. So what do I expect, you know, for myself, that everybody's going to like me and like the way that I do things? Of course, we can't please everybody. Здесь очень интересно привести пример Будды. Даже он не нравился всем, были люди, которым он не нравился. И точно так же и я, то, что я делаю, не обязательно будет нравиться другим. Если даже Будда не всем нравился, то что я ожидаю для себя? And so the relatives that don't like, you know, that you're going to Buddhist events, don't tell them. You don't have to tell them where you're going. Если родственникам не нравится, что вы ходите на какие-то буддийские события, то не говорите им, вы же не обязаны им говорить. You don't have to lie, but you can say, you know, I'm meeting friends. We're friends here. You are meeting friends. So, you know, there are ways of, what shall we say, avoiding offending others. But we're never going to have the approval of everybody. Buddha didn't have that.
Мы, например, мы не обязаны, нам не нужно врать, мы просто можем сказать, например, я встречаюсь со своими друзьями, если здесь есть наши друзья, то действительно это так, мы с ними встречаемся, и нам не имеет смысла ждать, что другие будут одобрять наши действия, потому что даже Будда не нравился всем, и, соответственно, и мы тоже. You had a question in the back. Что значит отсутствие «я», которое двигало бы фишки на доске? Could you please explain what does it mean that there is no me that moves this kind of things that we in the child games move from one event to another? Right. Например, я составляю планы на вечер, я могу выбрать одно или другое, и у меня есть ощущение себя, что-то живое во мне, что принимает решение, можно сказать, моя воля. For instance, I am planning what I'm going to do in the evening, and I can choose one, or I can choose another thing to do, and there is a feeling, some feeling, living feeling that somebody takes this decision, makes this decision, and that I can say it is like a willpower. Yes, there is definitely willpower and decision-making, that's for sure. Да, определенно есть воля и есть принятие решений. But the problem is how we conceptualize that. Проблема в том, как мы концептуализируем это, как мы думаем об этом. You know, it isn't as though, you know, there's a separate me. The whole issue here is there an entity me separate from the me that is actually involved in doing things? Есть ли, и это самый главный здесь момент, есть ли какое-то я, которое было бы отдельно от этого действия, от нашего участия в событиях, то есть какое-то твердое я, которое отдельно? You know, there's this judgmental aspect that often we have, that, you know, there's a me that's sitting back and judging and manipulating what I do, as if there was another me that was the player, you know, the actual piece that's moving through life. Часто нам кажется, что есть какое-то «я», которое выносит суждение, оно отдельно от нашей жизни, и оно манипулирует, управляет различными ее аспектами, как фишками, то есть такое «я», которое сидит где-то внутри и которое отдельно от всего остального. You know, in the process of going through life, of course, there are decisions that are made, there is willpower, there is intention, all of that is part of every moment. Да, безусловно, в нашей жизни есть различные события, и есть воля, и есть намерение сделать то или иное. Все различные факторы, которые вовлечены здесь. And if you ask, well, who is making the decision? I'm making the decision, it's not somebody else. И если мы зададимся вопросом, кто принимает эти решения, да, конечно, я принимаю эти решения, а не кто-то другой. But what we want to avoid is this feeling of separation or alienation from life and the events, as if we're some sort of aloof thing, separate from it, playing a game. It's not a game. Чего мы стремимся избежать, это отчуждение или отделение, когда нам кажется, что есть я, которое отдельно от всего остального, которое как бы играет в игру. Но на самом деле это не игра. You know, you just, in very simple words, you just do it. You just go through life, and you do things, you make decisions, and so on, without this feeling of, what should I do now? And, oh, I really was terrible, and, oh, you know, that was really good, you know, I got ahead 2 spaces. I rolled a 12, I moved ahead 12 spaces. Чего мы хотим Great, wonderful, you know, without that.
Да, в нашей жизни есть различные события, и мы что-то делаем, но если выразиться вкратце, нам просто нужно делать это без при этом ощущения такого «я», которое этим манипулирует и которое думает: «О, что же мне теперь делать?» или «Вот это был действительно настоящий провал», или «Вот, а тогда я там продвинулся на 2 шага вперед, я выбросил на костях 12 и продвинулся на 12 клеток». It's a very subtle distinction here. It's very subtle. И эта разница, она очень тонкая. But I think the aspect of it is, as I say, as if part of me is the judge or the controller, and part of me is the victim, the one on trial, the one that has to be manipulated and controlled. Хороший пример. I have to control myself, otherwise I'm really going to make a mistake. As if there were two me's. Очень хороший момент, когда мы судим себя или контролируем себя, как будто было 2 я. Один судья и другой жертва, так как будто судья постоянно судит вот этого преступника я и не дает ему покоя и думает, что... И мы тогда думаем, что вот если я сделаю что-то не так, то все, это будет ужасно. И у нас получается раздвоенность. So you just exercise self-control without, you know, bifurcating, you know, separating it. Making this dichotomy. При этом мы действительно развиваем самоконтроль, но мы пытаемся избавиться вот от этой двойственности, от разделения на 2 я. Just do it. Просто мы делаем это. Anyway, we have to vacate the room, so we think whatever understanding, whatever positive forces come from this may go deeper and deeper and act as a cause to not only develop equanimity, not only develop, you know, positive qualities, etc., based on that, but we're following this as a Buddhist training, going all the way to enlightenment to be of best help to everyone. И поскольку нам нужно освобождать комнату, давайте посвятим положительную силу, пусть все понимание, вся положительная сила, которая в результате этого появилась, пусть оно становится все глубже и становится причиной не только для того, чтобы мы развили в себе это беспристрастие и все эти различные положительные качества, но и, если мы следуем буддийскому пути, чтобы оно привело нас к окончательной цели, состоянию Будды, чтобы мы наилучшим образом могли помогать другим. Thank you. Спасибо.